Мы сегодня поговорим о рекуператорах тепла. Что такое рекуператор? Рекуператор тепла – это приточно-вытяжная система вентиляции с рекуперированием тепла. На данном столе вы увидели установлен рекуператор, о котором я говорю. Фактически это устройство, которое производит вентиляцию Помещения. В настоящее время фактически здания строятся герметичные. Если здания строятся герметичные, все равно их надо вентилировать. И старый способ вентилирования открыванием форточек фактически не имеет права на существование. Фактически форточки не нужны в таком современном здании. Поэтому устанавливают специальные установки, которые называются рекуператоры. Рекуператор ⁇ это устройство, которое возвращает тепло, которое мы э, можем выбросить на улицу при вентилировании. Все современные здания оборудуются такими установками рекуперации тепла. На Западе все современные здания также оборудованы этими установками. В ближайшее время будут приняты нормы по которым нельзя будет сдать здание без установки таких рекуператоров тепла. Как устроен рекуператор? Рекуператор состоит из двух вентиляторов, которые установлены с одной стороны и с другой стороны. Он имеет устройство теплообмена. Устройство теплообмена состоит из пучка медных трубок. Также имеются каналы к которым подсоединяется вентиляционная система. Фактически получается, что э, с одной стороны в помещении выходит теплый воздух на улицу, но теплым уже на улицу он не доходит, он доходит уже охлажденным. Потому что тепло отбирается встречным потоком воздуха, который поступает с улицы. То есть с улицы зашел э, холодный воздух, но вышел он уже теплым через другие каналы. Вышел теплый, использованный, допустим влажный, допустим, загрязненный, допустим, с микробами, если много людей находится в помещении. И вышел воздух, но уже охлажденным. За счет этого производится получается, процесс. при котором тепло остается в помещении. В первую очередь нужно устанавливать и устанавливает уже и у нас в помещениях, которые требуют интенсивной вентиляции. Ну, например, спортивные залы, супермаркеты, ночные клубы, в промышленности. Очень большое распространение также имеют рекуператоры. Ну, к примеру, в прачечных, где требуется осушать воздух. Недавно мы устанавливали в сушилке сельскохозяйственной продукции. Это тоже очень дает хороший экономический эффект. Данный образец рекуператора ⁇ это промышленный образец, который используется в промышленности. Он имеет мощность 1000 кубических метров воздуха в час, 1000 кубических метров поступления и одновременно 1000 кубических метров выброс э, использованного воздуха. Значит, это промышленный образец. Есть гораздо меньшие образцы, которые применяются, к примеру, в комнатах, в особняках, в классах, в школах. Э, и тогда. Есть возможность в каждом классе установить небольшой мощности сравнительно очень дешевые устройства и обеспечить хороший экономический эффект и обеспечить повышение, улучшение климата помещений. Экономический эффект от применения рекуператоров зависит от объема воздуха которые мы вынуждены выбрасывать из помещения. Наиболее большой, наибольший экономический эффект там, где имеются технологические процессы в промышленности, которые требуют большой вентиляции. В частном секторе выгодно ставить в особняках. Почему? Потому что мы будем экономить газ, который идет на отопление мы можем сэкономить в частном секторе до 20% газа. В промышленности мы сможем сэкономить до 40% газа, который идет на отопление. Срок возврата средств бывает несколько месяцев. Ну, в частном секторе это будет около года. Это разработка львовской фирмы, которая работает на всю Украину и также на Запад. Это устройства сравнительно очень дешевые. Они давно опробированы. Много лет фирма уже выпускает эту продукцию. Мы множество раз уже ставили такую продукцию в технологических процессах и в жилье. И всегда был очень хороший экономический эффект. Как влияет устройство рекуператора на самочувствие человека? Если, допустим, в школе установлены пластиковые окна, помещение становится практически герметичным. Если в помещении большое количество учеников, то его нужно проветривать. Лучше всего проветривать при помощи рекуператора. Это оправдано как экономически, так и тем, что сильно холодный воздух не попадает в класс. Снижается заболеваемость учеников. Если не проветривать, наблюдается быстрая утомляемость, недостаток кислорода, головная боль и плохой сон. Когда задают вопрос, а какой лучше на помещение поставить один или несколько маленьких, то тогда ответ следующий. Лучше поставить маленькие рекуператоры. Дело в том, что когда устанавливается рекуператор, то тогда есть возможность индивидуально управлять каждым маленьким рекуператором, если есть люди, включать. Если нет людей, то не включать этот рекуператор. Кроме того, их установка гораздо э, дешевле обходится. Не требуется прокладывать воздуховоды, э, которые портят интерьер, в то же время э, не, э, не требуется производить серьезных ремонтных работ при его установке. Рекуператоры, как мелкие, так и большие, возможно устанавливать двумя способами. Первый способ это фактически спрятать его в стене, пробить небольшое отверстие в стене, выставить его часть снаружи, а часть будет внутри. В этом случае получается компактное устройство, установленное в стене. Есть в промышленности возможность устанавливать такие рекуператоры на стене внутри помещения. В этом случае производится разводка воздуховоду. И производится вентиляция из тех мест, которые именно требуют э, э, вентиляции. Теперь хотелось бы еще сказать о осушении влажных помещений. Влажные помещения, э, это устройство помогает осушить за счет того, что выбрасывается влажный воздух на улицу и запускается свежий сухой воздух. В этом случае можно избежать грибка. Улучшається самочувствие людей, і в цілому получается економія теплової енергії.